сердце и поет душа. Песенка о маме очень хороша. Подхватили песню все друзья вокруг, потому что мама самый лучший друг. Знаю, дети, мама может все на свете. Пропоем мы песню эту для планеты всей. Нет мудрее и добрее, нет дороже и милее, нет на свете красивее мамочки моей. Смотри, какое небо голубое, отчего-то птицы весело поют. К нам идет царица, красная девица, все ее весною ласково зовут. Весна красна идет и песенку поет, а в песенке свирель веселая копель. Весна красна идет и песенку поет, а песенки свирель и веселая копель. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Солнышко сияет, лучики играют, в лужицах прозрачных пляшут и поют. К нам идет царица, красная девица, все ее весною ласково зовут. Весна красна идет и песенку поет, а в песенке свирель веселая копель. Весна красна идет и песенку поет, а в песенке свирель веселая копель. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Мы свои капризы спит по снегом сад, но крадется по карнизу теплым ветром март. Парами друг друга дразня у оконных рам. Скоро праздник, добрый праздник бабушек и мам. Пять февраля. Февральских роз подарю любимой маме. Пять февральских роз.
пришли. Приедем в гости вы домой. Мы очень рады вам. Сегодня день не рядовой, сегодня праздник, мам. Уж вы не сердитесь, родные, то можем порой заиграться. Бывают минуты такие, что можем шутя и подраться. Бывают капризны, неумело, обижены и надуты. И вы настеляете бел на миг, когда-то на минуту. Она целовать вас хочется, плохое все забудем. Я качать любимые вас никогда не будем. Желаю прожить лет 300, пусть будет жизнь хороша. На небе светло и чисто, и радуется душа. Сколько мам на этом свете, и все они очень любимые. На нашей огромной планете все единственные и неповторимые. Порадуй вас песенкой веселой и красивой, чтоб стали наши женщины моложе и счастливей. Пусть льется песенка ручьем и сердце мамы согревает. Мама, мамочки, песенку споем, мне ж никакого не бывает. Thank you.
от чистого сердца, простыми словами. Давайте, друзья, потолкуем о маме. Мы любим ее, как хорошего друга, за то, что у нас с нею все сообща. И когда нам приходится туго, мы можем всплакнуть у родного плеча. Мы любим ее и за то, что порою становится строже в морщинках глаза. Но стоит с повинной прийти головою, умчиться, исчезнут морщинки, умчится гроза. За то, что всегда без утайки и прямо мы можем доверить ей сердце свое. И просто за то, что она наша мама, мы любим так сильно и крепко ее. В этот праздничный денек с цифрой словно кренделек в зале клумба расцвела, пышным цветом ожила. Для кого, скажи, откуда появилось это чудо? Я сорву один цветочек. Что ты скажешь нам, дружочек, в праздник весенний чудесный денек для мамы раскрылся прекрасный цветок? А может быть, эти чудо-цветы могут исполнить все наши мечты? Я желание одно, пусть исполнится оно. Мы хотим, чтобы мамочки никогда не грустили, чтобы с их улыбки никогда не сходили. Вы мамины дочки! Вы мамины дочки! Вы мамины сыночки! Вас называют мамы, наши ангелочки! Вы мамины дочки! Вы мамины сыночки! Сейчас для вас станцуют ваши ангелочки! Thank you.
моей родной, подарю красивый я цветок большой, чтоб она согрелась добротой моей, просто улыбнулась, зная, что я с ней. Я желаю одно, пусть исполнится оно. Я хочу, чтоб бабушки не болели никогда, оставались, как сегодня, навсегда. Принимайте, наши дорогие бабушки, поздравления от ваших любимых внуков. Букет для бабушки любимой я в чистом поле собрала. В нем все цветы неповторимы. Я старалась, как могла. Хочу, чтоб бабушка сказала, какая внучка у меня. И к сердцу все цветы прижала. Бабуля милая моя. Со мною бабушка моя, и значит в доме главный я. Шкафы мне можно открывать, цветы кефиром поливать, играть в подушку в футбол и полотенцем чистить пол. Мне можно торт руками есть, нарочно хлопать дверью. А с мамой это не пройдет, я уже проверил. Я бабушку мою очень крепко поцелую, ведь бабуленька моя очень-очень добрая. 8 марта, здесь так много радостных забот, пусть светлым будет настроение, пусть жизнь лишь радости несет. Желаем бабушке любим добра, здоровья, красоты, пусть пролетят невзгоды мимо, пусть все сбываются мечты. Ласково споем, поцелуем, приласкаем и поздравим женским днем. Почему-то мама озабочен, почему-то мамы грустные. Потому что очень-очень-очень голова у бабушки болит. Заболела бабушка, вот беда. Thank you.
Я завидую я.
Возвращались как-то мама с сыном вечером, уставшие домой. Мама, я всегда буду любимым. Да, всегда, хороший мой, родной. А когда женюсь, ты не разлюбишь, сможешь и жена твою. Я за то, что ты счастливым будешь, стану Господа благодарить. А когда родятся мои дети, сможешь их любить, как и меня. Будут мне дороже всех на свете, как и ты, кровиночка моя. Ну а если ряжешь не будешь, если будешь в другой стране, ты меня случайно не забудешь, вспомнишь ты мама обо мне. Даже на секунду не забуду, и не сомневайся в том, малыш, ангелом-хранителем прибуду, сон твой охранять под сводом крыш. А когда совсем не стану старым, тоже не разлюбишь ты меня? Стану я звездою самой яркой, прикоснусь к тебе, сынок любя. А когда совсем любить устанешь, что тогда? Спросил в глаза упрямо. Это невозможно, понимаешь? Это навсегда. Я твоя мама. Мне мама приносит игрушки, конфеты, только игрушки, книга, веселые песни, а мама бывает, но вкусно, да ее никогда не бывает. На свете добрых слов живет немало, но всех добрее и важней одно. Из двух слогов простое слово «мама», и нет на свете слов дороже, чем оно. Третий цветочек головкой качает, девочек наших он поздравляет. Много счастья, радости и добра желает. Пусть весна и солнышко согревает вас. Пусть мечты сбывались все по 200 раз. Поздравления принимаем, танцевать художников мы приглашаем. Нежные слова, букет собрать хочу. Самое лучшее в мире мамочке вручу. Ленту любви я завяжу его, нет дороже мамы в мире никого. За любовь, за ласков, за бесценный труд, пусть мои букеты для нее цветут. Thank you.
Thank you.
дети вас, мамы наши милые. И стихи сейчас прочтут самые красивые. Если был бы я девчонкой, я бы время не терял. Я б на улице не прыгал, я б рубашки постирал. Я бы кухню вымыл пол, я бы в комнате подмел. Перемыл бы чашки, ложки, сам начистил бы тошки. Я бы игрушки сам, я бы расставил по местам. Отчего они девчонкой? Я бы маме так помог. Мама сразу бы сказала, молодчина ты, сынок. Обойди весь мир вокруг, только знай заранее, не найдешь теплее рук и нежнее маминых, не найдешь на свете глаз ласковей и строже. Мама каждому из нас из всех людей дороже. На щеках у мамочки две волшебных ямочки. И когда она смеется, свет такой волшебный льется, что подснежники цветут прямо на глазах, что подснежники растут прямо на глазах цветут. Мама солнышко мое, я подсолнышек ее. Хорошо счастливым быть, мамочку свою любить. Весенний букет мы для вас по цветку собираем. Букет детскими руками согрет, в нем любовь, чтоб вы нам подавали. А теперь нужна такая песня, чтобы было интересней. И те слова, что мы пропели, для вас значение имели. Лучше слово, лучше слово, ты и мне.
собрали букет, в нем цветочек к цветку, красивее его нет. В нем цветы за тепло, за заботу, за нежность, за ласку, внимание, добро, за бессонные ночи у подушки детей, за советы, которых не бывает честней. В нем цветы за умение прикрыть трудный час и за все чудеса, что творили не раз, за умение молчать и секреты скрывать, если надо, то грудью детей защищать. Из прекрасных цветов наш красивый букет. Он для лучших из мам, что добрее в мире нет. На этом наш праздничный концерт, который мы назвали «Весенний букет», окончен. Еще раз, дорогие наши женщины, примите поздравления с праздником и наши пожелания улыбаться чудесной весне. Жить легко, интересно, красиво, хорошить, расцветать с каждым днем, быть счастливой и очень любимой. Плакать.